Коллекция Rocky имеет нестандартную прямоугольную форму, что придает кровле изысканный вид. Различные по форме лепестки в коллекции Ambient имитируют двухслойную черепицу, что создает рельефный рисунок. Коллекция Forte. Благодаря новой уникальной нарезке гантов на кровле образуются многогранные переливы. Коллекция Mansion – это первая двухслойная черепица на основе СБС-модифицированного битума в ассортименте КТПАУ. Рисунок представлен трапециями разной формы. А в простонародье – драконий зуб.